мир. Утром, выбежав из норки, села мышка на пригорке. Хорошо в траве сидеть и на мир большой смотреть. Мир для каждого особый. Лук с травою у коровы, для рыбешек мир вода, под землею мир крота. Небо мир для юркой птички, для вороны и синички. Высоко они летают, салки в облаках играют. Для лягушек мир болото, в тине плавать им охота. Из болота целый день громко квакать им не лень. Для бельчонка мир дупло, в нем уютно и тепло. Целый день скакать по веткам может рыженькая белка. Мир у каждого есть свой. Зайка прыгает домой, собирает еж грибочки, спит лиса на теплой кочке. Мышка спрыгнула с пригорка и шмыгнула в свою норку. Здесь тепло и вкусный сыр. Это мой любимый мир!